Всегда становится явным. Это секретные материалы. Мы начинаем. Без безвиз. Почему Украина выполнив все требования, так и не получила безвизовый режим? Мы вот подошли до того момента, когда до нас питание вычерпалось. Ну, в наибольной съприятливости. Теория лжи. Как отличить правду от неправды в нашумевшем видеодопросе Януковича? Он не успевает себя проконтролировать и проявляет довольно-таки интересные эмоции. Дети тюрьмы. Как живут и какое будущее ждет детей заключенных, которые родились за решеткой? Что мне еще надо? Мне главное, чтобы ему было все хорошо. Психбольница в монастыре. Как в одном помещении уживаются душевно больные и слуги Божьи. Мы там выявили карцер материалы продолжают серию материалов о жизни в местах не столь отдаленных. В прошлых выпусках мы показывали несладкую жизнь заключенных в женских колониях. Но кроме осужденных женщин в этих колониях начинают свою жизнь и их дети. Они ни в чем не виноваты, но их детство это уже тюрьма. Даже если пойду там двор мести, там мне это, знаете, не стыдно вообще. Не мести двор, не убирать туалеты, короче, я не стесняюсь ничего. Главное, чтобы рядом был сын, и все было с ним хорошо. Рожденные за решеткой. Через что приходится проходить мамам, чтобы зайти к своему чаду? И какие условия содержания в тюремных домах ребенка? В этом разбирались наши журналисты. скоро, да, послезавтра. Он родился в Черниговской колонии номер 44. Конечно, это же первый год, он не виноват, что мы здесь находимся. Мамы такие. Решетки на окнах. Мама в тюремной форме. Эти дети не знают другой жизни. В двух женских колониях в Украине созданы дома ребенка. Здесь дети, родившиеся в неволе, могут находиться до трех лет. Если к этому времени до конца срока женщине остается не больше года, ребенка оставляют с ней. В противном случае малыша должны забрать родственники. Если их нет, его ждет детдом. Это дом ребенка в Черноморской колонии в Одессе. Во время нашего визита у детей был тихий час. В доме ребенка тепло, чисто и уютно. По словам администрации, все это благодаря волонтерам. Ни одежды, ни обуви, ни памперсов, ни мыломоющих, ни книжек игрушек, ничего. Ни ремонтов, ничего. Все гуманитарная помощь Дети и мамы живут отдельно. И приходить матерям можно лишь дважды в день, на 2-2,5 часа. Чтобы зайти к своему ребенку, нужно пройти осмотр. По словам администрации, это происходит так. Как вы обыскиваете, как их досматривать, конечно. А как происходит, ну, либо рассказать нам осмотр. Ну, руками досматривать. Но ну, год назад нашим коллегам из иллюстратора рассказывали совсем другое. Там есть комната, ну, просто там на комната, нас туда заводить по одному, по три человека. И раздевают, обыскивают. Кажуть, и договора, раздев... и мы... И вот, без присутствия администрации, заключенные подтверждают, что все осталось как прежде. Там развиваться, поживают вот как было. есть такое? Да, такое есть. Одна из женщин, переживая за свою безопасность, попросила не показывать ее лицо. Она рассказала нам ужасающие истории. Когда ребенку было 12 дней, осужденная нянечка подмывала, не попробовала рукой воду, то есть в поле напряжение падает и шпарила ребенка, ребенок месяц пролежал в реанимации. И не только ей пришлось пережить травму ребенка. Утром ее вызвали и сказали, что у ребенка сломана рука, ребенок тоже пришел в больницу. Потом его сюда привезли с гипсом. И как бы с гипсом он тут находился где-то ну, около месяца. Все это произошло на смене одной и той же заключенной няни которая работает в доме ребенка. Няню перевели с одной группы в другую. Так она там продолжала работать. Сейчас она работает на кухне. Mm -hmm. И так как после того, как опекли моего ребенка, вот это вот с рукой, это как бы тоже случилось на смене той же няни. Еще один дом ребенка есть в Чернигове, в 44-й колонии. Здесь мамы могут жить вместе с детьми. Скажи же 12 зубов у меня. Растем быстренько. У каждой женщины своя комната с туалетом и душевой. Условиями заключенные очень довольны. Условия хорошие, замечательные. Даже на свободе такого, я думаю, нету, как здесь. Здесь тоже не обходится без волонтеров. Мне верующие помогают. Потом женщина Рябикина Алла с Запорожья помогает. Я вот написала «Спасите мои души». И она сразу откликнулась малому, передала памперсы, вещи попередавала ему. Отцы детей у многих из женщин ничем не помогают, а то и вовсе отказываются от ребенка. Правда, папа такой оказался. Ну, отказался. Еще когда он беременная была. Освободившись, мама будут вынуждены сами растить детей. Порвали отношения. Будем сами воспитывать. Но рук они не опускают. Дети для них самое важное. Даже если пойду там двор вместе, там мне это, знаете, не стыдно вообще. Главное, чтобы рядом был сын, и все было с ним хорошо. Для него, как говорится, сделаю все. Да, тянусь. В этом доме ребенка среди персонала нет заключенных. Дети, хоть и маленькие, но очень общительные. И Администрация колонии часто вывозит их на волю. Нам в организации берут билеты, покупают. Мы просто берем детей и идем под свою ответственность. Там воспитатели в парке особенно ходим, листья собираем, то есть желуди, шишки. Чтобы когда мама вышла с ними на свободу, они были готовы к миру, который скрывался за стенами и решетками зоны. Ну надо же как-то их приучать к обществу. Жена выйдет сразу его в охапку и на вокзал. Там ребенок расплачется. Что нас с ним будет делать? Их жизнь началась, мягко говоря, не очень. Но как только подрастут, эти дети тюрьмы покинут колонию. И мы очень надеемся, что их жизнь сложится лучше, чем у их матерей. И они сюда больше никогда не вернутся. Нашим журналистам попало в руки видео жестокого избиения душевнобольных в психоневрологическом интернате, что неподалеку от Тернополя. Секретные материалы решили проведать это место, и то, что мы там увидели, шокирует. Оказывается, психоневрологический интернат, где избивают душевнобольных, находится на территории действующего монастыря. Как в одном дворе уживаются слуги Божии и больные с психическими отклонениями, и кто же все-таки издевается над пациентами? Божевільня у монастирі. Лікування карцером. Оцей двері з гратими. Тут був карцер. Били її і кололи різні психотропні. Та бої без правил між підопічними. Саме цим прославився психоневрологічний інтернат у селі Краснопуща на Тернопільщині. Приїхали батьки до одного підопічного на кухні п'ють. Що побачили журналісти секретних матеріалів за зачиненими дверима спецзакладу? Скажіть, а чому від вас запахи алкоголю? Не алкоголю, а валеріанки. Це пані Марія. Вона пам'ятає Василіанський монастир із два святого Івана Хрестителя, що у Краснопущі ще до того, як радянська влада у 1946 році перетворила його на будинок пристарілих, а згодом на психоневрологічний інтернат. То була краса не понад всю Європу, але ж знищили органи, грали, то, то була краса. І такі сильно гарні, такі, такі зважонки нас обставили і нам дали сюп. Після незалежності України частину монастиря все ж повернули вірянам. Аж у 1992 році, коли це коше відкрили. Та душевно хворих з обителі нікуди не переселили. Я відновити історичну справедливість, забрати тих підопічних краще місце, бо тут умови жахливі. Я то називаю констабором. Тепер в одному дворі співає церковний хор та душевно хворі. Але як виявилося, проблема не так в тому, що монастир знаходиться в божевільні, а в тому, що в божевільні коїться справжнє пекло. Те, що ми почули від місцевих жителів, нас шокувало. До вихованців диспансера ставилися як до німої безплатної робочої сили. Нам показують відеозапис, від перегляду якого по тілу йдуть мурашки. Пічно котували. Ну, скільки там могло бути? Хвилин 10-15. І ніхто ні санітарів, ні медиків не захистив цього бідного підопічного. Секретні матеріали вирішують переконатися на власні очі. Новий директор пансіонату на посаді лише кілька днів. Я назначений е працівником ВО, як виконавчий директор, п'ять днів. Він проводить нам екскурсію. Перше враження від побаченого бідність. Добре. Нічого звичайного немає, звичайно. Не аж такі євроремонти, але щоб... стараємося по можливості. Нас завіряють, що люди, які знущалися над підопічними, покарані та звільнені, а умови покращені. Ви читали і бачили? Я читав і бачив, так, я читав і бачив. За тих п'ять днів нічого я надзвичайного і страшного тут не бачу. Що ви бачите, то? Ну то зараз карсера немає. Немає, ні. Та коли ми вирішили перевірити у бухгалтерії, чи дійсно звільнений чоловік, якого звинувачують у тілесних побуттях хворих, то дізнаємося справжню правду. Скажіть, ті люди, через яких піднявся скандал, що знає інтернет що сюжети сюжети знімали, що розпивали у напою? Вони звільнені? Так. Звільнені, а водій, оцей, який також скандальній стріє, що побив підопічного? Він працював, але зараз пішов відпустив. А директор, за керівництво якої відбувалися ці жахіття, зараз обіймає посаду замісника. Доброго дня. Ми приїхали вже з вашим керівником, поспілкувалися. Екс-директор вийшла до знімальної групи з запахом, який дуже нагадував алкогольний. Скажіть, а чому від вас запах іде алкоголю? Не алкоголю, а валеріанки. на всі питання журналістів зухвалі відповіді. А скажіть стосовно того, що побито було вихованців. Не було в нас такого. Кого побили? Ну, побили вихованців, побили. Де? Підопічні, які підходили до журналістів, в першу чергу просили не звільняти їхню директорку. Схоже було на те, що їх залякали. Насуї за свої вигнали тут директорку нас обліцівського. Вона набагато багато нормальні цю на привозив. Це Володимир, правозахисник. Саме він виявив карцер в інтернаті та повідомив у відповідні органи влади. Ми там е, виявили карцер, двоє чоловіків. Там були це була заґрутована кімнатка, металеві металева рішитка, вікно без ручок, два старих ліжка зі старими матрасами, дерев'яна підлога, немає світла взагалі ніякого. Значить, і е, замість туалету, відро. Нам пообіцяли, що найближчим часом знову буде організована перевірка. До цих пір у нас провадження відкрити. У нас відбувається зараз листування, в тому числі з міністерством соціальної політики, щоб ці люди були якось розселені. Секретні матеріали були здивовані, але обласна поліція чудово знає про безлад у цьому закладі. Ще в минулому році в листопаді було порушено кримінальне провадження за фактом незаконного утримання. Позбавлення волі е, е, тих осіб, які там е, яким надається допомога в цьому диспансері. Правоохоронні органи запевнили нас, що найближчим часом відреагують на ситуацію. Кримінальне провадження це на сьогоднішній день ще не закрито. Я давказівку до кінця цього місяця прийняти чітко рішення і це задокументувати або закриття, або притягнення до відповідальності. А доки відповідні органи виконують роль пасивного спостерігача, люди, які не можуть себе захистити, житимуть в умовах, які важко назвати людськими. Заветна мечта українців ездить в Париж, як в Житомир, без візи. сбудется, вот -вот так во всякому случае утверждает украинская українська власть. Но вот эксперты и дипломаты такой оптимизм не очень разделяют. Да, Украина выполнила свои обязательства спустя три года после революции, но, как оказалось, выполнила с опозданием. Неужто поезд ушел, и теперь над вожделенной народной мечтой нависла угроза? Почему Европа пока не готова пускать к себе украинцев? И чего нам ждать от звездных соседей? А также, когда мы реально получим 100-500 раз обещанный безвиз? Смотрите в нашем в следующем материале. На этой неделе Европа повергла украинцев в шок. 29 ноября нам отказали в таком долгожданном безвизовом режиме с ЕС и отложили его на 2017 год, придумав хороший повод. Низка країн, причому представники провідних країн Німеччини Франції, наполягають на тому, що рішення по тим країнам, які очікують Україна, Грузія, Косово запровадження безвізового режиму, повинні бути прийняті лише після того, коли в рамках європейського союзу буде створена ця європейська процедура припинення тимчасового припинення безвізового режиму. Но уже 1 декабря, не дожидаясь принятия такой процедуры, Европарламент почему-то предоставил безвизовый режим, находящимся за 10 тысяч километров от Европы Тихоокеанским странам. Тувалу, Соломоновые Острова, Республика Кирибати, Микронезия и Маршаловые Острова. визового режима сделали такой себе политический фетиш. Почему же так? Ведь еще 24 ноября на саммите Украина-ЕС мы ожидали такого же решения по Украине. Можно сказать, на до которую дать. Это будет до 24 листопада. І за слов лідерів європейських стран ми та заслужили, зняли все, що от нас требовали. Я радий, що усі країни-члени ЄС вирішили, що Україна готова до безвізового режиму. Ну щось то пошло не так. Чітко можна сказати, що ми підійшли до того моменту, коли до нас питання вичерпалось, Ну, в найбільш несприятливий момент. Оказалось, что украинская українська власть слишком довго выполняла безвізові требования і приймала нужные закони. Сама взагалі процедура э, почалася. Або, скажімо, ситуація виникла в 2005 році, коли Напередодні проведення Євробачення в Україні Україна в односторонньому порядку скасувала візи для громадян держав європейського союзу, країн великої вісімки, і очікувала, що ну відповідно зможе в найближчій перспективі досягти аналогічного режиму поїздок і для своїх для своїх громадян, і в 2008 нам сказали «Окей». «Вот список требований, випоняті і получайте. Ніяких ні, ну, скажімо, ніяких часових рамок для виконання всіх цих вимог не висувалося. Україна могла це зробити за півроку, за рік. Ну, вона зробила за вісім років. коли Україна справилася з требованнями Європи. Україна чітко і в повному обсязі виконала всі взяті на себе зобов'язання. То тепер Європа оказалась не готова й давати нам безвіз. Це перший саміт, коли не Україні ставлять питання. А ми, українська делегація, ставимо питання нашим партнерам з Європейського союзу з проханням своєчасно виконати взяті на себе зобов'язання. Прамідлені з прийняттям нужних законів принесло нам більші проблеми. Проблема заключается в том, что Украина был год 14 и по середину 2015 года, когда этот вопрос можно было действительно решить и решить достаточно быстро. Однако затянули с принятием целого ряда законов, которые биометрические паспорта, антикоррупционное законодательство. И ситуация изменилась. Начался миграционный кризис, который мы все видели. Война в Сирии и наплыв оттуда беженцев напугали старый свет. Через эту призму теперь смотрят и на Украину. В Европе появилась ну, такая вот мигрантофобия, то есть ненависть до, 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 до На этом спекулируют очень много политических партий, выиграют выборы на этом. Борьба с мигрантами сегодня рейтинговая тема в Европейском Союзе. А значить, дать безвіз Україні зараз час, себе на політичне самоубийство для політиків і для урядів в європейському союзі за цих обставин дуже важко приймати рішення, що стосується відкриття своїх суспільств, тобто відкриття кордонів. 2017 тисячі рік год виборів в європейському союзі. Поэтому друзі України винуждені брати тайм-аут дружби, а і безвіза. В Европе выборы. Франция, ну, там, по сути, весь выбор сводится к выбору между двумя друзьями Путина. Мари Ле Пен и Фионом. В Германии выборы. И положение Меркель отнюдь ну, не, не прочное. И вот в этой ситуации, естественно, Евросоюз не будет спешить делать каких-то шагов, которые способны внести раздрай в их ряды. Дружественная сегодня нам Франция уже весной может стать оппонентом нашей евроинтеграции. Thank you. Були такі повідомлення, що ті самі французи не хочуть зараз нічого робити з безвізовим режимом, так само, як і з затвердженням цього порядку перетину припинення безвізового режиму до президентських виборів. Після прогнозуємо побіди во Франції про російської радикалки Марії Лепен і можливого осіннього уходу з поста канцлера Германії Ангели Меркель, європейські лідери можуть кардинально. Змінить ріторику в отношенні України. Можуть. Я думаю, що і змінять, якщо до того часу рішення про безвіз не набуде чинності, не буде прийняте Європейським Союзом, і якщо прогнозовано прийдуть крайні праві. Посліднім шансом дожати Європу в виконанні свого обіцяння дати нам безвіз. остается январь 2017 года, на который и назначено голосование Европарламента. Вопрос теперь к нашим дипломатам. Сумеют ли они дожать европейцев, выполнить свое обещание? Ничего не дается Украине автоматично. И э, в дипломатии загалом э, ты никогда не маешь те, на что заслуговываешь, а лишь те, про что можешь договориться. Так вот, договориться, треба нужно продолжать. Ручная кладь из Межигорья, отсутствие судимости, провалы в памяти, никаких счетов в банках и вообще бессмертная легитимность. Янукович в очередной раз поиздевался над украинским следствием и народом. Его смешные ответы на вполне себе простые вопросы тут же растащили на фотожабы и шутки. У меня денег нет. У меня их не было. И несмотря на то, что беглому президенту выдвинули обвинение в государственной измене, Янукович готов сотрудничать с украинским следствием. Но кроме этого, эксперты считают, что Янукович помог украинскому следствию. А в расследованиях по Майдану даже готов предоставить три тома доказательств своей невиновности. Янукович бере участь в слідстві. Янукович сприяє розслідуванню, намагається сприяти розслідуванню цих злочинів. Проте з боку процесуального опонента ми не бачимо бажання отримувати відповідну інформацію. Как же помог украинским правоохранителям допрос по скайпу и почему Янукович начинает сливать своих же бывших соратников? А также, где врал, ну а где говорил правду, сбежавший Виктор? Нам рассказал профессиональный физиогномист по сути, живой детектор лжи. Его наблюдениями вы будете шокированы, смотрим. Главное событие прошлой недели, ведя допрос вечно легитимного. Этого допроса ждали три года. Шесть часов подряд Янукович отбивался от вопросов заученными фразами. Я, я, я не Ответы, как обычно, веселили публику. С Украины ничего не вывозил, кроме личных вещей, которые были ручной кладью. Но вопреки скептическим ожиданиям, этот допрос все-таки имел болезненные крупицы для украинского правосудия. Намагається ввести в оману суд присяжних, тому що, наприклад, він чіт чітко пам'ятає, як розвивалися події на момент його втечі 22 лютого 2014 року, і він нічого не пам'ятав, що відбувалося 20 лютого. К тому же Янукович поміняв риторику касацій на дійстві Біркута. Перевищив, я сказав би так, на мій погляд. Даже Фирта и Лёвочкина публично обвинил в содействии потери президентом контроля над парламентом. Секретные материалы обратились к специалистам, чтобы узнать, сколько правды на самом деле наговорил беглец. Кроме моей фамилии, возможно, имени и отчества – это единственная правда. Все остальное – ложь. Это Александр Иванов. Он по жестам и мимике умеет определять, врет человек или нет. С ним мы еще раз просмотрели и сам видеодопрос, и пресс-конференцию, которую Янукович дал перед этим. На а, тот момент, когда вопрос ему задается, а, он не успевает себя проконтролировать и проявляет довольно-таки интересные эмоции, по которым мы можем судить, что на самом-то деле он испытывает, о чем думает. Начал допрос Виктор Федорович как свидетель, закончил как подозреваемый. Я думаю, глубоко в душе, безумно, он хочет вернуться. Вопросы в він явно хоче вернутися на територію в Україні якості Вопроси журналистов на пресс-конференции перед допросом были куда смелее чем на самом допросе рассматриваете ли вы возможность возвращения на украину поэтому именно пресс-конференция более интересна нашему специалисту так как на допросе Янукович проговаривал заученные фразы, продиктованные юристом. Поигрывание плечами. Тут у нас зона ответственности. Он не верит, что он сможет это реализовать. Без зубы улыбка и опускание кончика рта. И хорошая мина при плохой игре. Человек пытается показать, насколько он хорош. все карты, которые у него есть, это все козыря. Вы израдовали свою Украину? Вот здесь, кажется, он качает головой в знак согласия. Неужели Янукович признает вину? Нет, он не подакивал. Он э, уже знает наперед, чем закончится данный вопрос. И он просто пропускает, давай, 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 вот быстрее, быстрее, не трать мое время. Он не испытывает никакой вины. Есть ли у вас сейчас сторонники на Украине? Власть боится э, включать мою фамилию э, в социологические исследования. Неужели беглец действительно уверен, что его примут с распростертыми объятиями? Привстал. Он попытался показаться лучше, чем есть. Он до конца не уверен в своих силах. Собственно, сторонников нету. Что у вас напишут в учебниках истории? И сейчас мы не видели никаких сильных эмоций. Можем говорить о том, что данный вопрос особенно не волнует его. Вероятнее всего, его волнуют Гораздо более приближенные и практичные вопросы, никак не связанными с его личностью в истории. Особенно эпичной была реакция на вопрос о финансировании сепаратизма. Есть весный, что это были ваши деньги. Вопрос. Я не мог финансировать, потому что у меня денег нет. А куда же делись фуры со 100 миллиардами? Не менее неожиданным стал и комментарий физиогномиста. Тонус губ появление вертикальных морщинок и впалые щеки действительно мы говорим о человеке, который лихорадочно экономит. Специалист утверждает, что беглый президент очень скучает по родной стране, потому как в России живет не так роскошно, как привык. То есть человек уже не тратит э, столько денег, сколько привык тратить раньше. Но как ни крути, все же очередное появление Януковича больше всего имело юмористический характер. Все от души посмеялись над ручной кладью, амнезией и заявлением о том, что у него нет денег. У меня денег нет. У меня их не было. Правды так никто и не услышал. В общем, от бати ее и не ждали. Куда вы скажете, туда Он я... Сразу, еду. сразу... Это были секретные материалы, и не забывайте делиться своими историями с нами. Увидимся, как обычно, через неделю.